Мне природа помогает поймать из Вселенной те мысли, которые нужны, те идеи, которые мне нужны для разработки. Я даже не берусь говорить о том, что это мои идеи. В свое время, несколько лет назад, была создана планетарная этика. Она была создана на берегу Персидского залива, прекрасной ближневосточной стране, ранее Объединенные Арабские Эмираты. Но эта мысль, она продолжает продумываться. И я здесь, на севере, нахожу новые вариации этой темы. Я здесь нахожу новые ракурсы, новые аспекты, новые грани. И как раз тот вопрос, который мы с тобой только что обсуждали, интересен. А мне его задала моя уважаемая коллега Наталина Литвинова, с которой мы вместе работаем над концепцией, даже над целой парадигмой глобального права. Она мне недавно задала в нашей переписке вопрос, а как бы мы назвали новую идеологию для всего мира? Идеологию планетарного человечества. Интересный вопрос. Да. Я понимаю, что нам нужен ответ на этот вопрос. И нам нужно имя этой идеологии, потому что то, что мы с ней придумали, это проект под названием Global Union 2050. Идеология его построена на такой принципиальной триаде: планетарная этика, глобальное право, глобальная безопасность. Это триада, которая моделирует мир будущего. Почему 2050? Потому что по некоторым гипотезам к 2050 году наступит та самая точка сингулярности, точка колоссального качественного скачка в развитии человечества, которая вынесет нас в принципе в другое измерение. То, что сейчас идет, как этот процесс мы называем? Мы называем этот процесс цифровой трансформацией. Да? Цифровая трансформация, искусственный интеллект входит в нашу жизнь и меняет нашу реальность. Мы уже не говорим о кибернетических сдвигах, мы уже не говорим о новых информационных технологиях, мы уже не говорим о цифровизации в принципе социального пространства. Мы говорим о наступлении эпохи искусственного разума, искусственного интеллекта. И вот та самая точка сингулярности, о которой говорил Рэй Курцвелл, знаменитый американский футуролог, ее наступление ожидает в период от 2025 до 2050. Она может наступить в любой момент. Это любое сверхпрорывное открытие, а мы знаем, что они создаются, возникают сегодня каждый день. И мы уже не в силах уследить за их динамикой. Вот, эта цифра кажется нам, эта дата кажется нам достаточно вероятной для исполнения вот этого плана цивилизационного, плана эволюционного развития, когда эволюция станет управляемой, о чем мы с профессором Безгодовым писали в свое время в книгах планетарного проекта. Мне хочется с наших потенциальных единомышленников собрать, что называется, обратную связь, собрать какие-то их собственные предложения, их собственные мысли, их собственные формулировки. Потому что я вижу, как мы сейчас притягиваемся, люди, находящиеся на одной волне. В определенном смысле мы люди будущего. У нас в планетарной этике, в первой книжке планетарной этики, начало планетарной этики в философии русского космизма, описано 3 стадии развития человека. 3 стадии развития человека, 3 стадии развития жизненной мотивации, 3 стадии развития понятия ответственности как миссии человека. Первая стадия – это архаический человек. Человек прошлого, который живет страхом своим. Его базовый инстинкт, его базовое чувство – это чувство страха, это чувство преследования. Его постоянно преследуют.
Его преследует налоговая, его преследует государство, его преследуют кредиторы, его преследует жена, муж, дети, любовники, начальник на работе, милиционер на улице, хулиган в подворотне. Этот человек живет в состоянии постоянного страха. Как он понимает свободу? Свободу он понимает негативно, как избавление от этих страхов, которые он все равно никогда не может получить, потому что, попадая в состояние свободы, он будет беспокоиться о том, что у него нет ничего привычного. Да. Вот. Следующая стадия развития человека – это современный человек, который понимает и свободу, и ответственность конвенционально. То есть ты мне, я тебе. Окей, это человек, который направлен на собирание ресурсов, высасывание ресурсов, если угодно. Как говорит наш коллега Александр Данилов, аквамародерством он занимается, этот современный человек. То есть он жесточайший потребитель. И для него ответственность это поймали, не поймали. Такая история, да? Либо это какой-то бизнес-паритет. Столько вложил, столько достал. Как договорились. Это такая история судебная, скажем так. И высшая стадия развития очень напоминает всю эту спиральную динамику. И спиральную динамику, которая используется в тренингах личностного роста, в том числе, да? Это человек будущего. Человек будущего. Каким ты его видишь? А я сейчас объясню. Вот опять же по нашей схеме человек будущего, он видит, понимает свободу и ответственность в рамках ценностей восходящего ряда. То есть, если для человека архаического, для человека современного ответственность – это готовность понести наказание за содеянное, то для человека будущего ответственность – это умозрение, это очевидность всеобщей связи вещей, всеобщей связи сущего в бытии, всеобщей связи предметов в мире. И эта ответственность – это то, что мы на себя берем добровольно, как счастье, не как крест, а как счастье. Есть все-таки колоссальная польза в том, что мы свое общение с природой делаем управляемым, делаем осознанным и планируем его. Ты наверняка слышала, что появилась новация в системе школьного образования в Японии. Не слышала? Не слышала. Там ввели урок любования природой. Представляешь? А вы там что-то слышали? Да, в младших классах урок любования природой. Поэтому человек будущего, он все-таки большое счастье, что он нарождается. И я вижу это в нас. Я вижу это в наших сегодняшних новых друзьях, новых знакомых, которые, вообще, они, мне кажется, типичные люди будущего. Это дети индиго, несмотря на то, что нам 40+, да, будем говорить откровенно, но мы понимаем, что жизнь только начинается, потому что мы входим не просто в точку осознанности, а в точку резонанса с природой. Так ведь? Да, сонастройка. Вот, сонастройка. Вот за этим-то мы и едем. Это, кстати, еще один из ответов на вопрос, зачем мы приезжаем в Карелию.